Не так давно любители экстрима в нашем городе узнали о таком виде спорта, как роуп-джампинг. Что же это такое? роуп веревка, джамп-прыжок. Из этого и складывается одно из самых экстремальных видов спорта. Заключается он в прыжке с высокого объекта при помощи альпинистского снаряжения. Итак, попробуем узнать, что же заставляет ребят прыгать. Здравствуйте! Что Здравствуйте. заставляет вас прыгать вот с такой нереальной высоты? Я борюсь со своими страхами, и один из них. Вон там вон. Выживешь, не выживешь Выжишь, не выживешь А лучше не прыгать, короче Я хочу испытать новые ощущения Решил попробовать прыгнуть Любишь экстрим? Сейчас узнаю Хороший вопрос, наверное, жажда адреналина все-таки А вы для чего прыгаете? Просто добровольно, хочется каких-то новых эмоций Я тоже для того, чтобы получить море эмоций Вообще, потому что дикий адреналин, трэш просто невероятный Ну и для того, чтобы потом своим детям рассказать, что да, я это сделала Здорово, спасибо! Использование мобильного альпинистского снаряжения позволяет организовать прыжки в зависимости от конкретного объекта, что и позволяет не быть привязанными к определенным точкам и побывать в разных местах. Команды джамперов приводят снаряжение куда им хочется и устраивают прыжки. Многие говорят о том, что роуп-джампинг так же безопасен, как прыжок с табуретки на кухне. А другие, напротив, говорят о том, что это могут совершить только безбашенные люди. В чем же кроется тайна, спросим у того, кто не понаслышке испытал на своем опыте как это все происходит вживую. Здравствуйте, Олег. Здравствуйте, Настя. И что же все-таки нужно для того, кто готов уже к прыжку? Ну, для этого необходимо будет одеть полностью альпинистскую систему. Mm -hmm. Это нижняя обвязка, верхняя обвязка и, соответственно, каска. Ну что, я готова. Давайте приступим. Давайте. Вот, например, Ваня прыгает ради ощущения новых эмоций. Он говорит, что в тот день, когда он перестанет получать удовольствие от прыжка, придется искать что-то более экстремальное. Ради! Мне просто страшно, мне безумно страшно. Мне сейчас нужно будет залезть вот на ту дощечку и с нее спрыгнуть. Да, это было не так-то просто. Эмоции просто переполняли меня. Столько адреналина. Когда летишь с огромной высоты, а в десятках метров под тобой земля, ты вообще ни о чем не думаешь, просто погружаешься на несколько секунд в море неповторимых эмоций. Еще хочу! ファンがし что я чувствую. это не словами, что можно почувствовать. Надо попробовать и а не почувствовать. Ну что, какие эмоции ощутили? Расскажите. Ай, круто. Когда ты смотришь бездну, бездна тоже смотрит с тебя. Так писал великий философ Фридрих Ницше. А мы сегодня целый день провели в компании людей, которые сознательно делают шаг в пропасть, да еще и получают от этого удовольствие. А на этом я с вами прощаюсь. Пока-пока.